4, 30-й кузов на заметку, пацаны. Есть вот такой вот пластиковый короб. Ну вот, блядь, где вот эта вот вся херня идет. Вот он, пластиковый. Вот эта вот хуета, он тоже пластиковый. Я уже его с той стороны открутил. Вот думаю, машина, блядь, все стучит, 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 стучит при разгоне, при торможении. Какой-то стук. Вот думаю, что стучит, блин. Постучал по этой коробке, оттуда посыпалось. А потом такой, блин, заглянул, короче, а у меня тут батарея камней. Под ней скрепилась, короче. Вот они и катались туда-сюда, стучали. Камушки накидались. Вот она была вот так вот приделана. Набилась грязь и громыхала. Разгоняешься. Они раз туда перекатились, тормозишь, они сюда, обратно катались по этой херне. По этой защите. Отсюда и стук был. Вот так вот.